Дизайнер оказался настоящим умельцем и сделал себе дома самодельный камин. Но это не просто камин, это настоящее произведение искусства. Он вырезал металлические элементы, шлифуя их до гладкости. Корпус будущего камина был круглым и навесным, словно парящий в воздухе. Парень аккуратно сваривал металлические пластины, создавая прочный каркас. Затем пришло время стеклянной крышки. Она идеально подогнана, чтобы огонь был виден со всех сторон. Финальный этап — установка. Камин занял свое место на стене, а внутри заплясали первые языки пламени. Свет от огня мягко преломлялся через стекло, создавая уютную атмосферу в комнате. Теперь у него дома не просто камин, а элемент уюта и дизайна, сделанный своими руками. Как вам такой камин? Пишите в комментариях.